давай, типа, чесноку теперь туда кинем. Дай воды, блядь! Верховую надо, блядь! Дай Дигу дай! Притон! Ой, кто это за... Ладно, вам можно. Спасибо. Белоруска, что это? Половина ее. Вот 21 состоится. И все они улыбаются, я кручу, все заливаются, все мне. Что с ними, я кричу, все они улыбаются, я кричу, все не заливаются, все летаются. Себе спину, как будто готов отодвинуть себя. Нет крайней тоны, это семья и нет закона. Но даже такие мир запомнит меня. Я хочу зажечь это